Итак, сейчас садимся на мотоблок и съездим в лес, посмотрим. Может быть, нам повезет. Небольшой дождик прошел накануне. Ну, для леса, наверное, это ни о чем. После жары, там, месяц даже больше. Ну, посмотрим. Вдруг хоть какие-нибудь лисички или что-то такое выросло. Да, в болоте, конечно, сушь. Вообще никакой влажности нету. Мох. Ну так слегка сырой, но для болота это что такое? Но хоть не хрустит под ногами, уже хорошо. Как пару недель назад. Просто шли как по пороху. Ну что ж, идем мы из леса с пустыми руками. Ни одного гриба не нашли. Там тройку, пяток поганок попалось нам. Полу таких дохлых. И больше ничего. Ну, значит, будем ждать, когда пройдут дожди, потому что земля прогрета хорошо. Дождики пройдут, грибы должны пойти. И, наверное, как это иногда бывает, выскочат все сразу. За неделю пройдет эта полоса. Ну, так как мы здесь живем все время, поэтому все грибы будут наши.